На конкурс дети читают стихи. Малафеева Дарья, город Киров, 10 лет. Роберт Рождественский. Человеку надо мало. Человеку надо мало, чтоб искал и находил, чтоб имелись для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, чтоб тропинка вдаль вела, чтоб жила на свете мама, сколько нужно ей жила. Человеку надо мало, после грома тишину, голубой клочок тумана, жизнь одну и смерть одну. Утром свежую газету, с человечеством родство, и всего одну планету, Землю, только и всего. И межзвездную дорогу, да мечту о скоростях, это в сущности немного, это, в общем-то, пустяк. Не великая награда, не высокий пьедестал. Человеку мало надо, лишь бы дома